Здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды на АТВ. Я, Валерия Черепанова, расскажу о погоде за окном в пятницу, 4 ноября. Как сообщает Гидрометеоцентр, на севере переменная облачность и небольшой ветер до 4 метров в секунду. Днем минус 5 градусов, ночью минус 11. На юге республики также переменная облачность. Днем плюс 3 градуса тепла, ночью минус 7. Порывы ветра до 3 метров в секунду. В Улан-Удэ синоптики обещают небольшое потепление до 2 градусов днем и до минус 8 ночью. Помимо этого ожидаются порывы ветра до 5 метров в секунду. С вами была Валерия Черепанова. Всем пока!